батюшка тогда, конечно, большое впечатление, как и на многих, наверное. Здесь исповедь была. У батюшки была лично каждому исповедь. Заходили в келью люди и выходили уже другими людьми, потому что это, как кто называл это, шоковая терапия, кто как, просто после этого остаться другим человеком было невозможно, потому что батюшка называл все, вплоть до имен, все вот эти наши греховные какие-то дела, там намерения, и все это было вплоть с детства, то есть люди выходили совершенно потрясенными, можно так сказать. И после этого уже, конечно, многие приходили к Богу. Так же было и с нами. Батюшка нас исповедовал. Все это вот сняло с нас то, что вот как бы и не думали, и не помнили даже там многое, что как многие отрицают, говорят, что вот да, не было этого. А на самом деле было, но потом вспоминается это все. Как вот мы недавно видели видео, как люди снимали, исповедь сняли. Ну, мне кажется, это просто кощунство, потому что это действительно такое таинство, которое нельзя как бы снимать и показывать на общество. Это все. И говорит, что вот да, батюшка сказал то же самое, и то, и другой. Нет. Батюшка называет такие вещи лично для каждого, вплоть таких вещей, которые человек знает, что это только с ним было. Вот. И, конечно, у нас мир перевернулся в это время, и с этого времени мы начали приходить к Богу. Он говорил, зачем вы приехали, говорит, вы что, безбожники, говорит, почему вы не венчаны? Ну, конечно, мне стало стыдно, нас никто вообще этому не учил, ни в семье, нигде. Я про себя подумала, думаю, а может быть, мы и приехали сюда искать Бога. И с этого времени батюшка как будто услышал мои мысли, он смягчился. Вот он не стал так нас обличать, и сказал, ну, побудьте здесь, помолитесь. Но мы не только, в этот раз мы, конечно, там уехали быстро, но мы стали приезжать потом часто, и вот у нас был один ребенок, потом стало их 5, все они родились по батюшкину благословению. Потом не только родились, но и здесь и выросли, рядом с батюшкой. И как мне хотелось их воспитать вот именно в православной вере, чтобы они были воспитаны вдалеке от соблазнов такого города, как Воронеж, как в любом большом городе, очень много соблазнов. У меня 4 девочки, мальчик. И я очень благодарна Богу и батюшке, что они действительно выросли, я считаю, что достойными людьми и учились очень хорошо. 2 медалиста у нас в семье. И не было, даже серьезных-то болезней не было у детей, потому что вот за счет благодати этого святого места. И, конечно, батюшкиных молитв. Я бы хотела, чтобы не только наши дети, но и внуки выросли здесь и имели возможность ходить и причащаться в этом храме. Вот. По моему мнению, вообще, как вот место такое, как Чихачево, это же русский Афон. Потому что нигде в России я такого не знаю, не видела. Это должна быть слава России. Не то, что вот терпеть поношение, вот этот батюшка должен, то, что про него говорят. Это, наоборот, это должно вызывать восхищение. Вот этот 40-летний подвиг батюшкин, который он совершил, вот эти ночные литургии, это должна быть просто слава России. У меня по-другому нет другого слов, как говорится. Вот.